Ульяновский сахарный завод продолжает работать в условиях экономического эксперимента. По основным технико-экономическим показателям наблюдается динамика роста. За 10 месяцев текущего года выработана товарной продукции на 104,3%. Ее реализация составила 103,2%. Производительность труда при этом 104,3%. В сравнении с 1983 годом производительность труда выросла на 9,1%. Данные показатели – результат совместных усилий всего предприятия, основных и вспомогательных цехов. Среди вспомогательных цехов особое место занимает коллектив цеха погрузочно-разгрузочных механизмов. В период съемок фильма нами был задан вопрос бригадиру тракторного парка задорожному Владимиру Игнатьевичу. Как коллектив вашего цеха подготовил технику к сезону приемки свеклы? Ну, готовил технику, как, как и обычно. Тут она ни, никакой у нас разницы не было, что это на эксперименте. Что... Просто-напросто, что мы о, в этом году в короткий срок мы вклалися в ремонт. Чого? Значить, ми в основному, взагалі вже в останні роки, ми експериментуємося на чому? На тому, що ми починаємо ремонт не з весни, а починаємо з зими. Кроме того, що ми ще зробили ремонт, ми отримали два бортові укладчики, комплекс 65М2БК. Ми робили монтаж їм, тому що він приходить розібраний. Зробили монтаж і от, і ефект він і дав, і непоганий. как монтаж сделали хороший, от Ковальчук Александр получил новый бортукладчик, он же его сам склав, он же его сам буквально каждую гаечку перелапал, перешупал, и все, и он дает эффект, все на очи. Он не простой, вообще, можно сказать, и час в этом году, он не простой. Небольшая информация. С начала сезона семейный экипаж Ковальчука Александра Разгрузил і уложил в бурты 26 396 тонн сахарної світли при плані 24 440 тонн. Непогано робить комуніст Володя Сливка Павлович. От і свою дружину непогано вони не роблять. Хорошо підготовив, він сам готовий, коротше, говоря, він сам готовив цю техніку, знав, для чого він її готовив. От. І, між прочим, він все час у останні роки він сам ремонтує. Обично у нас бригада складається з двох чоловік, от, що ремонтують бум. А він завжди сам. І, можна сказати, На отлично мы готовы. Наша справка. Семейный экипаж сливки Владимира Павловича и его жены Нины Владимировны разгрузил 22 367,8 тонн. В период капитального ремонта буртоукладчика сливка Владимир Павлович затратил 320 человека часов вместо 578 положенных по норме. Этим самым сэкономил 258 человека часов Производительность труда составила 180,5 Время сэкономленное при ремонте Владимир Павлович использовал для работы на другом механизме. Быстро слаженно идет работа по обслуживанию автотранспорта при разгрузке свеклы. Практически не было простоев у буртоукладчика под номером 134, где работали две смены операторов. В период приемки свеклы мы взяли интервью у водителей большегрузных автомашин. Вот одно из них. Я водитель КАМАЗа, Ульянской райской хозтехники, Рудий Петро Петрович. Розружаюся на буракопунте Улянського сакзавода. И бывал на буракопунтах примерно таких, как Сарковский сакзавод, Рижевский сакзавод. Против того, это, як то каже, небо и земля. Для разгрузки я имею в виду. Тут такие буми есть, примерно 132 бум, 134, 135, 129. Заїдеш, прямо аж душа радується, як, як розгружають. Проти того, як на тих заводах розгружають. Приїдеш на той завод примірно, рижовський, заїдеш по півчаса машину держати не буде, а то можуть і два часа продержати. Даже. Говорить, там ми не спішимо, нас вистачає, а тобі, якщо треба заробити, то їжджай десь далі. состоянием на 19 ноября операторы буртоукладочной машины Истратов Михаил Федосеевич, Фомина Антонина Ивановна, Чуба Петр Сергеевич, Хмельницкий Григорий Антонович, Кизима Валентина Алексеевна, Цимбал Людмила, Архипова Галина Викторовна с начала сезона разгрузили 49 тысяч

хорошо работал на разгрузке свеклы экипаж буртоукладчика под номером 132. Операторы Орищенко Яков Степанович, Орищенко Вера Яновна, Хавлин Александр. Состоянием на 9 ноября они разгрузили 22 тысячи 447 тонн свеклы. В ремонтный период при норме времени на средний ремонт буртоукладчика 488 человека-часов, Орищенко Яков Степанович затратил 290 человека-часов, сэкономив при этом 198 человека-часов. Производительность труда составила 168,2%. Для улучшения организации разгрузочных работ применен один из важных стимулов поднятия производительности – творческой активности рабочих и механизаторов свеклопункта. Выработаны условия социалистического соревнования, согласно которых между экипажами регулярно подводятся итоги. Наш объектив запечатлел один из таких моментов поощрения. Ульяновский сахарный завод продолжает свою работу в условиях экономического эксперимента.